Здравствуйте. Это проект «Танго любви». Здесь звучат знакомые песни, и вместе с ними появляется немного того времени, в которых они создавались. Сегодня песни Петра Лещенко. В начале 20-х годов танцор Лещенко и его молодая супруга – желанный дуэт в шумных кабаре разных городов. В 26-м году они отправляются гастрольным туром на восток – Константинополь, Смирна, Бейрут, Алеппо, Афины. Бархатное закулисье – дом родной для молодой четы. Успех налицо. Они любят друг друга, любят танцы. Так бы им и блистать, но вот появляется ребенок, и прекрасная жени вынуждена уйти со сцены. Лещенко остается один, уже само по себе непривычно, но уж если меняться, то целиком и полностью. Прославленный танцор выходит на концерт с сольной программой и не танцует ни одного танца, только поет. Твое первое выступление. Помнишь свое первое выступление? А первое выступление, конечно, я ярко помню, это было тоже ДК Гагарина, когда я первое свое вокальное произведение пел у Зариты Узореньки. А где впервые состоялся сольный концерт? Мой первый сольный концерт состоялся в поселке Лоза. Вот. Это было очень волнительно, потому что я очень волновался, выдержит ли мой голос весь концерт. Но к счастью, все прошло на ура. Народ был очень доволен. У импресарио и светских репортеров сенсация. Русский танцор вдруг запел. Причем запел бархатно, виртуозно играя на гитаре. Теперь ему предлагают лучшие площадки. Билеты на его концерты расходятся моментально. Тут-то он вспомнил и давнее хоровое пение, и цыганский табор, и походные песни в армии. Он понял, ему есть о чем спеть. Он много чувствует, он знает эту красивую жизнь, эту пышную публику и понимает, о чем она хочет услышать. Лещенко берется за перо. Он создает свои песни, легкие, незатейливые, но такие, которые ложатся на душу. Аккорд к аккорду создаются простые мелодии, которые остаются на слуху. Так усилиями Петра Лещенко и его видных друзей-композиторов создается новый жанр – жанр шлягера. Простая, но модная и ходкая музыка, которая надолго становится спутницей своих слушателей. Вчера я встретил вас случайно, об этом знали вы едва. Следил все время я за вами тайно, ваш взгляд туманила печаль. Нахлынули воспоминания, открыв печали прежних дней. И пламя прежнего желания зажглась опять в крови моей. Скажите, почему нас с вами разлучили? Зачем навек ушли вы от меня? Ведь знаю я, что вы меня любили, но вы ушли, скажите, почему? Скажите, почему нас с вами разлучили? Зачем навек ушли вы от меня? Ведь знаю я, что вы меня любили, но вы ушли. Скажите, почему?